горящие медные трубы. Итак, 10 лет тому назад в нашем театре состоялась премьера спектакля, который с неизменным успехом идет все эти 10 лет. Он называется «Астрономия любви». Финалом говорил, что детей не обманешь. Дорогие друзья, наше небольшое путешествие во времени закончилось. Ну, а если рассказывать обо всех 30 годах, наверное, потребуется еще 30 лет. Пожелайте нам доброго пути, поскольку нам есть что вам предложить, есть чем вас удивить и что вам показать. Ждем вас ровно через неделю в этом зале, а также во все последующие дни, когда вот здесь, в театральной Хоромине, будут проходить наши тематические вечера и спектакли. Начиная с августа наши вечера будут проходить здесь по четвергам и по пятницам еще. До свидания, до новых встреч!